Клиентам скидывают электрокамин Марко 26 с очагом Гиро 26. Такая вот кирпичная кладка у очага. Сейчас пока первый запуск, мы не регулируем пламя цвета. То есть он должен полностью проработаться, потом только начинаем регулировать. Если сразу мы сейчас начнем прибавлять, убавлять, сама таблетка как минимум, чтобы что-то начинать нажимать. Некоторые берут сразу, начинают тыкать, и у них она сгорает. Либо она, либо плата. Ни в коем случае этого нельзя делать. Ну, желательно вообще весь бачок пусть проработает. Вот сейчас мы первый раз запустили. Пусть весь бачок. Вот он сейчас ниже среднего включился. Это его заводская настройка. Ниже среднего включился. Электрокамин Марко 26. Спасибо большое компании Grand Камин. Привезли, быстро установили, подключили, показали, как пользоваться. Замечательно работает камин, трещит, огонь, пар идет. Прям как настоящий, замечательная покупка. Спасибо вам большое. Обращайтесь в компанию Grand Камин. Будем рады. Спасибо.